Касвіме є оператив, що ми продуктив. В інтернет ситуація імпревізібіла. Я ж не знаю, як секціональні кейси імпревізібіла, не сумонатил, я читав. Deci, pentru detalii, cred că unii membri poate din auzite știu și respectiv și în special locuitorii municipalității trebuie să știe despre situația creată. S-a produs un accident al unor mecanisme, spunem așa, cablajul, cablul electric subteran în regiunea Cosăvuțului și din care cauză Aquanord, care este furnizor la apei, nu numai în municipalitate, dar și în alte localități care deservește acest segment, din cauza respectivă a suspendat, spunem așa, livrarea apei. Din informația deținută, da, avem rezerve până când, de fapt, că n-am. Deja около 3-го. До вечера. Возможно, до вечера, но мы не можем сейчас говорить. Люди начали экстренно набирать воду, и у нас стало уходить еще больше воды. Аша. Пенка ной и конкомитент там укрит прессиуня. Аша? Давление тут понизили. Да. Это первое. А дова. Штип, где же экипа интервенции по лабораторию автомобил. Prin antrenarea Red Nord, deja este la fața locului, din informația care s-a venit, deja s-a depistat unde a fost anume ruptura asta principală. Adică dacă e cablu subteran, sigur că trebuie să fie antrenat și tehnică specială. Din păcate, situația a intervenit ieri, până la masă, dar s-au întreprins măsuri de intervenție al depistării și înlăturării consecințelor corespunzătoare doar ieri seara și respectiv de dimineață. A fost antrenată deja echipa această mână, din păcate. Asta deja e situația obiectivă care trebuie să-l spun public. Îmi pare rău că în astfel de situații, în special, furnizorul nu conștientizează consecințele până la urmă. Și pe viitor ar fi binevenit în prevedere prin partea și comisie, trebuie să o observați. El este cheia, spunem, al livrării produsului viabil necesar, nu numai municipalității, dar și altor localități din raionul care se deservează din această conductă și trebuie să conștientizează cât de operativ trebuie să se expună asupra intervenției operative. Nu s-a impus necesitatea de ieri, de dimineață și doar s-a înștiințat serviciile specializate care dispun de acest utilaj, doar ieri s-a. Dar cum ar ieși din ceea ce este? Sigur că, fiind depistat locul unde s-a produs acest accident, știu că Red Nord a asigurat din start în echipa mobilă și pe specialiștii corespunzători care poate să intervină și să înlăture aceste consecințe. Nu știm după durat cât o să dureze lucrările pentru înlăturarea consecințelor. Și sigur că una că înlăturarea, dar a doua sfinte să restabilită și furnizarea apă, fiindcă este distanță destul de simțitoare până o să începe să pompeze iarăși, până iar o să прокачку надо провести, да, опять же, это время. В принципе, локуторе муниципалитети эссенциал нутрепы суфери дин кауза даты. То, что марка ярош испоним лукрлор пи нуми липса де респонсабилитати человек, который сын кей, он фурнизаряк. Noi, la moment, domnul Zincovski, în astfel de situații, care sunt măsurile, serviciile responsabile cheie în astfel de situații? Noi avem ca alternative pentru soluționarea unor astfel de situații excepționale. Care sunt și care sunt măsurile întreprinse? Teoretice situații în augustie месяце, regia pe canal, заключила договор.
с Землю-Норд на доставку питьевой воды со скважин по микрорайону. Ну, буквально час назад я вошел в контакт, повторный контакт с господином Кожедарем о том, чтобы задействовать в соответствии с этим договором те транспортные средства, которые обозначены по договору. Я его здесь в зале пока не вижу. Представитель. Значит, и по этой схеме, тут у нас в этой схеме 11 транспортных средств было обозначено, которые... На этом мы сейчас остановимся, надо сейчас уточнить, какова готовность этих 11 единиц до решения вопроса. Все машины, которые перевозят молочную продукцию, они сейчас на выезде, в 4 часа, в 3 часа выезжают, и они полностью задействованы. И в Румынию молоко возят оттуда, сюда к нам, и здесь по районам собирают молоко. Сейчас такой машины нет, я думаю, они все в работе. Чему этот план тогда нужен? Для бумаги, что ли? Молоко не, я не к вам, я обращаюсь. Это с номерами машин конкретно какая вот машина? У нас чрезвычайная ситуация. Вот у нас ответственность. Они задействованы в производственном процессе. Вот за пару часов мы сейчас зависим от того, насколько у них график выполняется по собиранию молока, поставки, т.д. и т.п. Как мы до тех пор разрешаем вопрос, если только вот у нас ключевые только эти машины и все. Основная нагрузка в любом случае должна лечь только на Землю-Норд. Задействовать в этой ситуации те две машины, которые есть в водоканале, и резерв по линии спасателей. Хорошо, какой резерв по линии спасателей? Но и АВМ техника, дистулы, стоит парк ревизуиря техники Землю-Норд, когда со основат респонсабилитате, сам требует с осигрыш транспорту. А че спус домно ел Лкрет, însă și în orice situație eu sigur că domnii ei pot să asigure transport, însă și nu văd mare dorință. Asta. Trebuie timp, trebuie despălat mașinile, să nu așa e... Situația instituțională și acum nu merge vorba că trebuie ori nu trebuie. Dumneavoastră ați încheiat contract, dumneavoastră v-ați asumat responsabilități. Și dacă v-ați asumat responsabilități, fiți amabili și executați ceea ce v-ați asumat. Și trebuie să fiți gata, și eu sigur că sunteți gata, să, la moment, dacă este necesitate, două, trei automobile, pe urmă, pe parcurs, de mai adăugat transport. Dar să ne bazăm noi pe tehnica detașamentului, nu-i corect. Fiindcă, în primul rând, nu poate fi încheiat nici un contract cu detașamentul, căutare, salvare, dar în afară de asta, detașamentul deservește tot ordinul Republicii. Uh-huh. Și acum să ne bazăm noi numai pe tehnica noastră, nu e corect. Așa că eu propun într-așa mod. Eu știu că situația reală nu e așa. Aceea că la linie sunt 4-5 unități de transport, da, eu sunt de acord. Dar cei între unități, ele stau pe loc, pe teritoriu și noi putem să ieșim și să constatăm situația. Și eu știu că sunt probleme cu șoferii, că oamenii, luând în considerație că nu este de lucru, sunt concedii plătite ori neplătite, sunt diferite. De atâta, domn președintele Comisiei Situației Excepționale, eu, încă o dată, insist, revizuim tehnica aceasta care este la Землю-Норд și să expunem situația reală, până la aceea, cu ieșire la fața locului. Dar ce alte posibilități a serviciului situației excepționale, noi le cunoaștem. Cât la moment sunt disponibile unități?
Скільки тим, ка з тими інформації конкретно? Мені треба є ще дечу кладу. Коли на селі і сару він, după, când є скарпило молокозавод, треба десь палати машини. А їм будь, бо як можеш тінь зазвичай сам на... Йому ж не фактів тебе. Сау, яр десені пі плану, пі контракт, чи мать парт. Вісламан, це треба пересмотрети все. І сьогодні констатувати то, що у них нету возможности предоставить эти единицы. На готове. На готове. Мы вас с утра предупреждали. Что я упрёк и вейтор, очень планно, или свей виабель. А сфос анонсат? Мясо кына сфос анонсат. Его дупа массы. Ком дупа? Да, пола массы. Директор не несу нас, что себе... Директор, что эти изменятские сейчас? Да. Ну, что, не конфликт. Да. Мы разговаривали с утра. Вначале я разговаривал с директором предприятия. А ситуация неординарная. А самого чего момент разбить? Чи правильно? Где с камнями? На Луку. На Луку. А весь контракт? Сам ты дуар PFI контракт. Салют. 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 Păi, dar nu-i corect așa. Iată, într-adevăr, previzibil, un intervenit accidentul ăsta. S-a stopat livrarea armei. Municipiul are circa 140 ceva de mii de locuitori. Cum, câte mii de voi vreți asigurați? Strict necesar de apă. Potabilă. Nu vorbesc pentru alte necesități. Potabilă. Sau noi le dăm locuitorilor lapte sau le dăm apă, sau cum facem, oameni buni. Să spunem, deci dacă sunt întocmiți și aprobate anumite planuri, așa? Atunci când ele sunt aprobate sau încheiate contractul respectiv, fiecare conștientizează că într-adevăr și asumă responsabilitate. Dar când intervine, noi deci deja examinăm situația de fapt. Unul e plecat încolo, mă știu acolo, înseamnă că oricum anumite unități, când se întocmește, se aprobă planul dat, fiecare conducător, întreprindere, conștientizează că oricum rezervele sunt. Și cum domnul Butaric a menționat, bine, nu toate unitățile acum o să fie pus la dispoziție, dar în dependență de rezervele și deja pe planul poate fi completat tot numărul necesar. Bine, acum se identifică, s-a stabilit locul, s-a localizat unii acest accident și eu cred că în scurt timp o să fie reabilitat, remediat situația, până în seară. Dar oricum, municipalitatea, câteva ore, până în seară, o să fie fără apă. Până atunci, sunt oameni bolnavi, este spital, sunt instituții sociale. Voi conștientizați momentele astea? Sau directorul dimineața are informația și dumneavoastră la masă aflați? Ce fel de responsabilitate atunci directorul are? Păi dacă ne asumăm și ne angajăm în anumit format, așa? Înseamnă că trebuie să conștientizăm și suntem responsabili în orice moment, în scurt timp de pune pe... la dispoziție unitățile necesare. Strictul necesar să vă asigurăm. Corect sau nu? E corect, eu înțeleg. Înțelegeți. Bine, din ceea ce este, la moment, câte unități avem, îmi trebuie și un cifru clar. В соответствии с этим планом, мне план. 11 машин, из них 4 КАМАЗа и 7 газонов. Вот какой эти... они готовности? Они уже заполнены водой, они размещены по... Есть они на самом деле готовы сейчас выехать по кварталам? Это может сказать только на земле. Нет, они в работе, ну как? На Пандисара. Белобатый, Белочинь. Пока не вернутся с Кишинева эти КАМАЗы с прицепами. А когда они выехали? Выезжают перед обедом в 11-12. То есть получается, что директор получил информацию о существующей ситуации утром. Осознанно, нет, постой, осознанно они отправляются в Кишинев, чтобы сделать свою основную работу. Зачем мне нужен такой договор с землей? Скажите мне, пожалуйста. Зная директор, что с утра я существует эта ситуация, я не понимаю, вы осознаете вообще последствия? Или опять же, критики, комментарии, или есть вот существующая ситуация, которую надо вот по существу ее решить? Бини, решим, что есть. Это же у нас дискутируем. Что
Добрый день, я вас Пиняшак, руководитель визуал топ, который есть президент. Însăși Comisia Situației Excepționale este compusă din conducătorii întreprinderilor. Și vedeți că domnul, el în general răspunde, însăși din situația reală, el nu poate, el în primul rând nu duce dumnealui nicio responsabilitate și într-al doilea rând nu cunoaște. Ce înseamnă dacă l-a trimis în coace? El are o responsabilitate oricare. El deține informații dacă l-a trimis în coace. Doi directori a povestit oficial înăuntru. Каким образом? Главный инженер говорил с ним по телефону. Во сколько? До 9 часов. Я лично звонил и говорил директору. Просил соблюсти тот план, который у нас не есть. Он сказал, мои машины в Румынии, мои машины за границей, мои машины по районам по Молдавии, мне машин не хватает. Звоните часа в 4. Вы знали, что не будут машины сегодня? Я ему сегодня позвонил, как положено, по плану с нашим. Я позвонил, он ответил мне так, как сказал, я ему консультирую. Машины приедут после 4, вы мне позвоните. Если будет возможность, я их вам поставлю. Послушайте. Имея информацию, то, что я вам перезвонил в 4 часа, и зная, что у вас резервы исчерпаются в 4 часа, то есть до тех пор можно было уже другие меры предпринять. Или мы ждем звонка, подтверждающего в 4 часа, чтобы ставить нас перед фактом. Еще нету машины, еще не вернулись в Кишинев. И между временем он отправляет их в Кишинев осознанно. Я дополню свой ответ еще тем, что он сказал вообще, что надо от этого плана отталкиваться. Они не будут нас обслуживать, и это не их интересы, у них своя работа. А вы выкручиваетесь как можете. Придумайте сами, что можете. А что придумать? У нас осталось на этот момент 5000 кубов воды. На том верхнем нашем хранилище. Все остальное пока на нуле. Мы и так эту воду вот так распределяем по краю. А вообще-то надо иметь на 2-3 дня запас. Надо? Нет, вообще-то. Но у нас нету таких хранилищ. У нас не хватает. Дело в том, что население города должно знать, что это не зависело от примарии, от руководства. Речь идет о том, что вот этот водовод нам делает большие проблемы. Значит, где-то в Сороках там взрывается или лопается, или что еще-нибудь, какие-нибудь аварии. Значит, получается так, что мы должны здесь отправлять туда специальные машины, специальных специалистов, чтобы решили эту проблему. Те, с одной стороны, Акванор знают только одно, продавать по завышенной цене нам покупную воду, а остальное все ложится на плечи муниципия Белцы. И нам приходится в этих авральных ситуациях решать эти проблемы. Второй момент. Собрали не зря эту, значит, комиссию по чрезвычайным происшествиям. Это может случиться в любой момент. Если, так как нам сказали специалисты только что, что там решается вопрос, может быть, до вечера сделано, но как было тут сказано, что это пока запустится, это пройдет время. Люди начали уже ажиотаж делать, мол, это уже... Уже любые моменты, как вы думаете, любые способы и так дальше. Вы должны знать конкретно, население должно знать конкретно, что в наших силах мы делаем. Но это не решается за одну минуту, за один час. Но и то, что вот это на, план, на бумаге эти планы, они получаются, видите, как вы сегодня заметили, это просто получается лишь бы отписаться, лишь бы иметь прикрытие. А это тоже надо... Потребовать с руководителя Зимру, который подписал и взял на себя такую ответственность, это не просто ответственность. Ты оставь все, молоко и так дальше, это 150 тысяч жителей могут остаться без воды. А это все должно от санэпидемстанции, все остальные институты должны знать, что это вопрос жизни. И это не праздный вопрос. Поэтому пусть... Надо будет, Игорь Ильич, нам разобраться с этими руководителями, которые на бумаге только подписывают и никакой ответственности не ведут. А вам в водоканале, если вам стало известно, надо было уже через нас медиа пропустить этот вопрос и любыми способами сказать еще вчера, что вот так и так, вот случилось то-то, значит мы будем делать то-то. Люди звонят, здесь у нас разрывается телефон. Ажиотаж на предприятиях начинается. А что? Что вы? А, вы там запустили этот вот, что такие долги, что нам воду перекроют и так дальше. Это специально Кишинев делает? Что это за слухи? Не надо пользоваться слухами.
АП-канал должен незамедлительно узнали, пропустить это все. Правда это, неправда, но это мы должны сказать сущую правду, то, что есть на самом деле. И не надо этот вот ждать, что примария будет решать. Вы в первую очередь должны решать, вы должны нас проинформировать, что вот так и так. Будет тогда-то, тогда-то. А этого не случилось, поэтому извините, пожалуйста. Но это тоже и ваш адрес. Этот случай, это не единственный. И у нас уже бывали такие моменты. Оставить город на 2-3 дня, никто не знает, какой там кабель и что-то, как его можно быстро, какую муфту там поставить и все остальное. Это только могут специалисты там на месте. Лаборатория там сейчас работает. Но люди должны знать, чтобы не было вот этих слухов. Чтобы мы знали истинную правду. Поэтому и сегодня собрали это экстренное совещание. Сесть по существу, только вечером мне доложили с АП-канал по этой ситуации. Самое плачевное то, что АКФА-Норд молчала первое. Да. И во-вторых, они потребовали только помощь от Реднорда уже вчера вечером. Ситуация существует с утра, да. То есть если бы вчера они бы сразу же привлекли бы Реднорд, соответствующую лабораторию, мы бы сегодня бы даже не встречались. Конечно. Я даже уверен, что если со вчерашнего дня начали этот вопрос разрешать, нам бы эти резервы еще были достаточны для поставки воды, даже если при низкое давление. Но сегодня бы разрешился вопрос. От того, что они привлекли Red North, вчера уже только ночью они позвонили, чтобы утром им дали в распоряжение вот эту лабораторию, выездную группу для устранения вот этих последствий. Ну, конечно, это время. Вот в чем самый главный вопрос. И уже второстепенно, по готовности тех, с которыми у нас есть соответствующий договор. Никакой готовности. Да. Самое главное, надо все это пересмотреть, чтобы это реально выглядело. Вот у нас ситуация, они отправляют машину в Кишинев. Это надо и в службе тоже вам, господин Лилян, чтобы делать вот такие чрезвычайные проверки. Чтобы мы знали на самом деле, что нас ожидает. Потому что мы по случаю к случаю это все делаем. Когда случается. Это в соответствии с заключенным планом. Значит, план делементарий КОАП по табло по плате Мачуки в Болсе в ситуации экцепционали. Каре есть 17, где домно Моисей, домно Кожакаль. А еще есть привозут Аша он пункт К. Контракт для представителей Вичи Авто, Энтри Риджия, от канал Белча Са Зембру Норм, Афинкиатр Джим Георгенца, ла моменту ла паритии ситуации экцепционали. Сам к таксовом реал контракту ну инкият, ел не чести свой инкият акума, шаста сфие стипулат на хотарире шагинцей комиссии. А доля пункт. Институции бюджетари, границы де копии, институции медикали, школь, с делимитации публика, делимитари публика, сегура сегура ку апа потайбел, декет транспорту ап авто, ал реджии ап канал бэлц, зило суд 30 до унитетс. А пиздец, где институции? Да. Асто, че е... Асто, един старт, деодата, ше имидиат. Пърна сен кей контракт ку Зимбру Норд. Аша ка каз, акума Зилур есте, а доу, су 30 или сгата, Петру, интервенция? Два Зила 130 готовы для обеспечения детсадов, школ на данный момент? У нас сегодня эта машина работает по садникам, по школам, по есть. Питьевую воду. Да, одна утра. Или две? С самого утра. Одна или две? Одна машина. А вторая? Вторая не на ходу. Понятно. Так получается, что вы должны были вчера вечером или сегодня утром заключить договор еще с Зимбур. Вот. Так получается. Это получается так, что если бы, значит, тогда только заключается договор. Значит, получается, они скажут, никто к нам не подъезжал, мы не заключили. Вот так. Но ведь нам все равно целеет. Да что он целеет? Сейчас-то инженер нонсенс. Да, нет, статус.
Нам Бутербит 124. А сын нонсенс. Там должен быть в один момент. В любом случае они приступают к работе. Они заключают договора, договора. Может еще конкурс провести? Да. О чем вы говорите сейчас? Это нонсенс самый настоящий. Кто составлял этот фонд? Автомалку Зимбурнов. Шин Калтрейли Чин. Здравствуйте, детская Калтрейли. Ну, и я основном плану, ну, что проблема? Ну, а вы? Че его ведет, че не мики сюди кому? Да, вообще, фикарцы, так за тем, что чего, треба сапары у налт. Стимата администрация публика локал. Ной, когда-то в рапорте с тем институции ДИСТА, который интервине, инказ, кэнд, администрация публика локал, ну, есть инстаре, шуори, ну, есть инстаре, ори, ори, пуизат. Forțele și mijloacele a administrației publice locale. Stimat conducere a primăriei. Eu acum, pur și simplu, constat situația că nu s-a epuizat nimic la administrația publică locală, nimic nu s-a făcut și acum nu găsim posibilitatea de a hotărâ problema. Dar căutăm cine e vinovat. Înțelegeți? Aici avem soluții. Da. Aici planul este, și în plan este stipulat și stipulat destul de normal și contractul, da, trebuie de încheiat, nu importă, ori atunci, ori acum, dar merge vorba de ce e, că situația, serviciul situației excepționale, noi intervenim fără nicio problemă. Însăși, în cazul, când încă o dată repet, administrația publică locală s-a epuizat eforturile. Dar eu pur și simplu văd că administrația publică locală nu a făcut nimic și acum caută cineva ce nu e vinovat. Nu e vinovat nimeni. Eu vedere, în cazul dat, ce se referă la tehnică, la apă, la nemijlocit apă canal și nemijlocit Zimbru Nord. De atâta eu propun să nu căutăm acum cine e vinovat, dar să ne ridicăm până că, cum zici, situația e sub control. Și acum ne-a raportat de la Soroca că s-a deplasat și grupa situației excepționale în ajutorul specialiștilor de la Red Nord și iarăși, cum și-am spus, m-a asigurat că în scurt timp a să fie lichidată problema. Însăși, eu propun la întrebarea asta să nu ne oprim, dar să studiem în ansamblu iată problema care a apărut și să ori să ne deplasăm la Zimbru Nord, să vedem situația reală, ori să-l invităm pe domnul Cojocare aici și, corect, spuneți că să nu așteptăm să încheiem noi contract când a apărut situația excepțională. Dar să încheiem contract chiar și azi, dacă suntem aici. Și, mai departe, contract pe un an, pe doi ani, pe cât astea. Să zicem, să da, asta e... Domnul șef, dacă îmi permiți. Da. Cred că mesajul a fost bine înțeles. Eu nu străduiesc să identific cine e vinovat. Eu vreau ca în comisie, noi nu ne-am întâlnit în particular, de exemplu, cu dumneavoastră sau cu alt reprezentant al comisiei, ca să identificăm cine e vinovat. Avem situația și avem anumite aspecte lacunare la care noi șchepătăm în caz de intervenție, într-adevăr, ca urmare unei situații excepționale. Asta e slava Domnului că e sub control, cu toate că situația putea să fie în genere soluționată fără convocarea comisiei. Și iată este. Am început o analiză de la intervenire, respectiv soluționare nemijlocit de către furnizor și cât s-a tărăgănat asistența Red Nord care are utilajul corespunzător și deja merge consecutiv până nu numai de administrație publică, dar în complex, fiindcă noi suntem în comisie, noi în mod deschis abordăm întrebările și aspectele lacunare la care noi avem de muncit. Spre exemplu, noi astăzi la citire că, cum și m-am indignat, cum adică să închei contract după ce intervine situația excepțională? Deci și m-am expus, dacă să mai facem concurs, mai așteptăm să o lătrăm. Adică ca condiție în plan genere trebuie să fie pus obligatoriu. Pe urmă, contract, în stat poate fi un contract, dar eu știu dacă planul este aprobat și pus condiție să intervină imediat, acolo e inoportună condiția că se încheie contract. Contractul se încheie pentru a constata și a documenta volumul de lucrări care să fie executate, a cereși, da, actul pe atare. Dar
не сен, зачем требешти релации контрактуали, ка и с фиги антернат. Ла приму солючитари треба се интервин. Ла фел, шпи алт аспект. Но им комплекс акум анализем, кари сент моментили лакунари. Финдка, кум шо ты экспус, Лен Иванович, мене по мене поц ме интервин на трактор шо алт проблем. Шо я вш тут систы. Экземпл на мене, есть интербаре, ко челеш сонди артизанали. În ce măsuri ele sunt gata pentru a asigura aceleși rezerve cu apă potabilă? Cu analiza corespunzătoare, sigur că e apă potabilă. Da? Sunt și acolo probleme. Deci problema este tot de complexă. Fiindcă când depinzi de o singură sursă de acumulare cu apă și de asigurare cu apă potabilă în municipalități, intervina e în permanență. Deci ești vulnerabil la astfel de riscuri. Risc. Da. Riscul destul de iminent. De-aia și după ședința, chiar și în cadrul ședinței de astăzi, eu am să insist că să fie restabilite aceleși sonde artizanale cu expertiză corespunzătoare și aș vrea chiar asistența și agenției ecologiei pentru ca să fie restabilite și anume în special anume destinate în astfel de situație. Fiindcă, iată, s-a produs, suntem vulnerabil la capitolul furnizarea apei. Fiecare an, acele sonde care se află la balanță a vinii municipale Afganar sunt verificate, se verifică care este starea lor tehnică, sunt ele în stare în orice moment ca să fie pus în funcțiune, însă pentru a fi scoase din rezervă este necesar ca să fie decizia comisiei excepțională. În cazul în care există decizia comisiei excepționale, se determină că, într-adevăr, este o situație excepțională și pentru a asigura cu apă potabilă municipalitatea, este nevoie de a scoate din rezervă pântânile arteziene. Și în cazul dat se formează comisia împreună cu reprezentanții la ecologie și reprezentanții la alt canal și poate fi început furnizarea de apă din pântânile arteziene. Este în acest context, nu cu stil de critică, dar să vedem în ce măsură suntem pregătiți cu aceleași funcții artizanale. Este decizia, este necesar să fie hotărârea comisiei excepționale, bază hotărârea pentru probele sunt anual luate. Deci, în fine, nu sunt probe aluate. Deci, probabilitatea nu determină noi. Este pentru ce Ministerul Ecologiei ne-a anunțat încă 10 ani în urmă că imposibil de băut apă aceea. E corect sau nu? Dacă deci, vreau să spuneți. Deci, despre calitatea apei potabile sunt, deci, pot să determine sănătatea publică. Noi ne ocupăm numai cu ceea ce ține de conservarea în rezervă și scoaterea din rezervă. Atâta tot. Dar calitatea apei nu este de competența noastră, este sănătatea publică, ei prelevează, este în domeniul lor. Deci, asta e rezervă. Nu pot să mai ținem. Третий пункт этого же плана предусматривает, что водозабор, транспортные средства осуществляются с двух баллажа. На Новых Берцах, где работают, где все нормально, и нет никаких, и там уже, оттуда можно сейчас набирать воду. И вторая обозначенная по третьему пункту, это Копачанск. Копачанский водозабор. На Копачанском водозаборе с самого утра ведутся работы, потому что оттуда обеспечить загрузку воды. Значит, и на сегодняшний момент можно пользоваться, на сейчас можно пользоваться с Новых Бельц, а Копачанский водозабор в любом случае до утра он будет тоже восстановлен. Работы там с самого утра ведутся и не останавливаются. И сейчас. Представители будут. То есть сейчас можно начинать забирать воду и развозить с Новых Бельц. Ну, одной машиной возятся, сейчас поедут туда, думаю, столкнут, не проблема столкнуть прицепы, прицепить их до других грузовиков и тягачей, и ими на территории сколько прицепов у вас есть? Ну как вы представляете, прицеп от КАМАЗа прицеплять на другую? Я машину. Не сказал. Ну так это КАМАЗовский прицеп. Ну так КАМАЗу. Скажете, что сейчас нужны КАМАЗы, значит будем искать КАМАЗы, найдем их. Сейчас просто выяснить, сколько прицепов, сколько тягачей с цистернами в состоянии начать двигаться и в какое время. Остальное все цеплять до других КАМАЗов, которые есть и у наших муниципальных предприятий, эти прицепные цистерны, и ими возить. То есть сейчас нужно выходить на место. Два источника получается. Да. Да? Да. Забор воды, два источника, они определены третьим пунктом этого плана.
куда развозить, каждая машина имеет свою точку доставки, обозначенную заранее. Сейчас полностью приостановлена поставка воды или... Полностью, со вчерашнего. Откуда? Я говорю по городу, по городу, из резерва. На данный момент сейчас развозить. Еще есть, еще есть. У нас еще есть вода, я вам говорил, 5000 кубов есть, мы даем с той верхнего хранилища Почанки туда, по той части Болотова, сюда до центра даем. Верхние этажи, естественно, не достают, не хватает, но в основном вода есть. Но сейчас, через 2 часа, через 3 часа может ситуация измениться в корне. Воды не будет. Потребляем. Мы так хорошо могли прижали до самого планки, до самого уровня нижнего. А по поводу Леонида Ивановича вам отвечу то, что вы сказали. Мы вчера еще оповестили все службы, и МЧС, и полицию, и всех оповестили, что нам сороки сказали, что мы не знаем сколько, но воды не будет с 9 часов вечера. Я говорю, что они нам проблемы делают. И будут делать. И правильно, что мы настаиваем на том, чтобы каким-то образом отказаться от них. Но... Буквально 2-3 недели назад у нас было на Елизаветском переезде большой прорыв на водоводе. Мы работали до часу ночи. Наша бригада и сороковских 3 машины стояли. Единственное, что сороки делали, в конце концов светили нам фонариком и покуривали. А наши, у меня есть фотографии, я по телевизору показываю. А наши вот по такой... В ледяной воде работали наши люди и устранили наши люди эту течь. А сороки стояли, говорят, а мы не знаем, мы учимся. А когда попросили заварить трубу с одной стороны наш сварщик, с другой стороны его, чтобы ускорить подачу воды, заварили. Когда включили воду, с его стороны течет, наш сварщик по-новому полез и все по-новому переваривает. Потому что тот прораб... Ну, у меня такие специалисты, что я могу поделать? А наши люди в 4 часа утра выезжают, и в час ночи, и выходные. Мы работаем, но вы сами знаете нашу систему. Изношенность имеется в виду, система. Изношенность. Вы знаете. И оправдываться нет смысла, потому что вот сейчас на Байдукова только что был приехал. Там тоже... Оправдываться мы не будем перед людьми, но дело в том, что воду надо подать. Здесь идет еще речь о оперативности решения и устранения вот этих последствий, как и вы прокомментировали. То есть они пришли, там только покуривали и просто подсветку делали. Да. Тут сразу надо... И когда служебная записка меня информировать, чтобы это не допустить до сегодняшнего дня, например, да? Как они с утра, со вчерашнего дня знают про эту ситуацию, приостанавливают уже поставку воды, и только ночью, к ночи они уже позванивают Реднорду. Сутки потеряли. Это что за отношение с их стороны? Так и на том прорыве тоже. Просто люди не осознают, или же последствия, это первое. Или пока никто там из них к ответственности не был привлечен. Можно быть и первый, и второй, можно рассматривать по-другому. Но я это квалифицирую уже по-другому. Час ночи они собрались уезжать. Это типичная халатность. Сейчас мы закончим этот прорыв, там льет вода, такая труба на 800. А ладно, сто кубов, но вот следующего утра ничего не решить. Мы главное, что мы устранили. Там еще вот такой шов оставался. Они свернулись, они уехали. Апрено. Я хочу, чтобы пристально эти процессы были монетизированы. Реагирование, оперативность и реагирование со стороны Артема. Вот на такие проблемы. Это недопустимо. Взяли на себя обязательство поставлять воду, как основной поставщик, да? Обязали когда-то муниципи. Тогда пусть и последствия на себя берут. И ответственность, конечно же. Санэпидемстанции. Качество воды с этих двух скважин. Чтобы народ знал, что не надо бояться, что качество воды нормальное. Можете вы подтвердить? Есть ли вода? Есть. Ну, есть. Мы не подадим воду в сеть, пока мы не будем иметь... Я говорю, народ должен знать, так, сейчас телевидение, оно мы не подадим воду, что вода у нас соответствует ГОСТу. Но я
повторяю, мы не подадим людям, мы будем прибывать людям, пока не будет у нас качество. Я говорю, чтобы люди не боялись, что подъедет машина, чтобы не думали, что с озера взяли воду. Что эта вода качественная, что она постоянно подается в жилые дома на Новом Бельце. Или с Копачанки. Сейчас в резервуарах Вельцах еще Торопская вода. Поэтому, если подъедет машина, значит, в обязательном порядке можете свободно пользоваться этой водой. Питьевой водой. Там на ней написано питьевая, питьевая вода. За какой срок, если они сейчас выявили где-то прорыв, восстановят? За какой срок восстанавливается? Вот пример. 40 минут, 50 минут поступает вода от включения, поступает к нам. От включения 40 минут, так. 50 наполняется магистраль, она практически не пустая сейчас, потому что мы перекрыли затвор. То есть теоретически, если они выявили сейчас этот прорыв, да, то вечер должно быть готово, если мы рассчитываем так. Я разговаривал с руководством службы. Этот вопрос не оставлен без внимания. Сейчас выехала тоже группа в помощь, как я уже сказал, но один из вариантов решения вопроса, если у них не получается у Реднорда в ближайшее время устранить неисправность, будут подключены электричество, что делают? Генераторы. Генераторы, да, да, да. Будут подключены генераторы. То есть в любом случае. Да, ну и ситуация, выход из ситуации будет найден. Но вот эта ситуация, которая у нас сейчас, имеется в виду вот Зимбрунорд, и то, что вы правильно сказали, это 100%, что план есть план, значит, подписанный и руководством АП-канала, АП-канал Белти, и руководством Зимбрунорд. То есть я прекрасно осознаю, что здесь есть вопросы, и тот контракт, который должен быть между этими двумя организациями, значит, он должен быть заключен и пересмотреть вот эти вопросы, что касается техники, которая может быть в любой момент привлечена к оказанию, к подвозу воды, к оказанию помощи. С указанием конкретного срока. Без, да, без дополнительных этих договоров. А там же акты, которые представят, это совсем другое дело. Они должны незамедлительно, должно быть записано, незамедлительно отправить технику, отправить все, что угодно туда, лишь бы спасти ситуацию. И по этим скважинам тоже детально работайте, не только эти две резервные. Я не думаю, я не уверен, что эти только две резервные, они обеспечат весь город. Копачанка и Балтино практически обеспечивают весь город, но мы будем 80%, работать на остальные. Да. Это забор Копачанский. Копачанская скважина. Да. Нет, это забор. Забор. То есть комплекс, сейчас надо доработать этот план, чтобы он был рабочим. Мы работаем. Не только на бумаге, видите, вот. Здесь план есть план. Это, мы говорим, общий документ, и который ремонтирует. А уже непосредственно действия должны быть на основании контракта. Поэтому я предлагаю не откладывать долгий ящик. Но сейчас я с Вячеславом Ивановичем и представителем АП-канала поедем на Зимбрунорд, встретимся с руководителем, реально выясним картину вещей, не то, что сказано в общем здесь, и чтобы мы определились и на будущее в том числе. Вот надо это, должно быть вот так, должно быть вот так. И эти стороны, имеется в виду АП-канал Белти и Зимбрунор, пускай заключают контракт на год и на каких условиях, как, что это. И в этом условии контракт начинает действовать в случае возникновения чрезвычайной ситуации. И все, и тогда будет нормально. А также задачу АП-канал запросить официально, во сколько эта ситуация появилась. Сама авария, когда произошло. Официально, чтобы они подтвердили. Когда они запросили помощь Реднорда, и делайте сферочку тоже соответствующим запросам в Реднорд, когда они были оповещены официально и потребовали их помощь, мне нужна полная картина всего происходящего. С вчерашнего дня по часам. Я думаю, что идем по плану, как и был предложен. Сейчас выдвигаете землю и определяетесь уже с доработанным механизмом соответствующего плана.
И уже держит меня в курсе. И всех ключевых членов комиссии. Что происходит?